мальчик. Меня звать Билли, а тебя как? Меня тоже Билли зовут, но папа сказал, мне нельзя с тобой играть. Ой, а почему? Папа говорит, что негры – опухоль на теле общества. Они плохо на всех влияют, они все грязнули, воры и бомжи. Не умеют читать и писать, глупые, вонючие, ленивые. Слишком ленивые, чтобы найти себе работу. А мой папа умер, но мама говорит, что все белые злые, и они нас ненавидят. Потому что раньше все цветные были рабами, а теперь мы свободны. Поэтому меня не пускают в хороший туалет на ярмарке. А дядя из магазина не дает мне войти и даже не разрешает купить жвачку и газировку. А какую жвачку ты любишь? Индейские скальпы. А красную или желтую? Желтую. Ненавижу красную. Красная, как блевота. Что у тебя в банке, Билли? Да пока пусто. Я хотел головастиков поймать. А зачем тебе нужны головастики? Они будут плавать, я буду кормить их морковкой, и вырастут оранжевые лягушки. Я видела головастиков там, в ручье. Пошли, я покажу. Ну, ладно. Пойдем. Ты показала мне кольцо. Помнишь, мама? Сказала, оно для моей суженой. Я нашел ее. Кольцо будет ей впору. Сюда! Смотри, Билли! Крысёнок упал в поломойное ведро и не может вылезти. Видишь? Утонет! Это точно! Спаси его, Билли, он тонет! Это же крыса, они мерзкие, едят нашу еду, разносят микробы и гадят в шкафах. Но он же умрет! Он умрет, Билли! Получилось, Билли! Ты спас ему жизнь! Пусть живет. Сколько мне тогда было? 1920-е? 9 или 10? Я вижу два варианта. Или я отдам кучу денег за новые часы, или ты спустишься вниз и достанешь эти.
Билли. Что? Хочешь, скажу секрет? Давай. Никому не расскажешь? Никому. Лучше шепотом. Ты очень красивый, Билли. И ты мне нравишься. Ты еще где-то здесь, Билли. Все еще топчешь землю, обреченная на страдания среди живых. Жизнь полна невзгод, Билли. И она не раз разобьет тебе сердце. Пройдя этот путь до конца, ты состаришься. Помни, милый, дальше будет лучше, чем сейчас. Ну что за сыр-бор опять? Энди и Хоуи, они шли за мной. Потом повалили и отняли мой ножик. Ах ты, бестолочь такая! Как ты можешь отдавать свои вещи? А тебя же все, кому не лень, будут вечно вытирать ноги! Слушай и запоминай. Я подарил тебе этот нож, ты его владелец, ты за него отвечаешь. Я поговорю с их родителями. Не смей этого делать, София. А ты что, пацан, хочешь, чтобы мамуля всегда за тебя заступалась? А теперь иди отсюда и верни свою собственность. Пока не вернешь, чтоб ноги твоей здесь не было.
Я буду гнить в могиле, но все равно стану лучшим отцом, чем ты. Трогай ее! Уйди! Не подходи ко мне! Сынок, я пытался тебе объяснить. Пытался с тобой разговаривать и так, и сяк, но все как об стенку горох. Ни хрена не выходит. Ты меня каждую ночь своими воплями будешь. Сколько раз я должен тебе объяснять? В нашем подвале нет чудовищ и никогда не было. Прости, пап, я их все время вижу. Они хотят убить маму. Ладно. Вот что мы сейчас сделаем. На-ка, вот держи. Ух ты! Сейчас мы с тобой спустимся в подвал. Если вдруг выскочит чудище, мы их сразу застрелим. Вдарим между глаз. Иногда полезно посмотреть своим страхом в лицо. Ну, готов? Да, готов. Зофия! Ты как, с нами? Ты их видишь? Нет, пап. Чудовища ушли. По мне так. Не делай зла, и никакие чудища за тобой не придут. Как думаешь, мы сегодня их отпугнули? Можно оставить ружье? Здесь и срач.
Я тут уже лет 10 не был. У меня ранчо у озера Форни, 2000 акров земли. Я слышал по радио, что тебя заметили в Розуэлле. Как знал, что ты здесь объявишься? Здесь только плохие воспоминания. Так зачем пришел? Спрятаться негде? Деньги нужны? Что ж, зря ты сюда явился, сынок. Уж слишком поздно о чем-то умолять. Ты не искупишь боль, которую ты нам причинил. При мысли об отце я слышу. Вошел ты и вижу кулак, летящий в лицо. А ты-то мне что хорошего сделал? Непослушный, неблагодарный, ума как у спущенной шины, а рот как помойка. О, я видел, куда ты катишься, сам побывал в той дыре. И клянусь, твою мать, я делал все, что в моих силах, чтобы тебя вытащить. Чего еще ты от меня хотел? Чтобы ты относился ко мне как к сыну, а не как к дерьму, прилившему на ботинок. Да я ради тебя из кожи вон лез. Только бестолку горбатого могила исправит. Ты кто у нас нынче? Крутой киллер, террорист и бомбист? Не за тех ты воюешь, дружок. Все эти годы, пока я долбился башкой об стенку, люди были настроены против меня. А потом пришли нацисты, и все стало гораздо лучше. Играй по их правилам, и тебя ждет хорошая жизнь. Спроси у любого в округе. Бласковец! Эту фамилию все знают и уважают. Ты превращаешь в дерьмо все, к чему прикасаешься. Меня бесит, что ты очерняешь мою фамилию. Беглый убийца. Смылся в армию, едва созрев. Разбил матери сердце. Где она? Умерла. Когда, отчего? Ну, во всем мире началась заварушка. Пришло новое правительство. Правительство с новым законом и правилами. Ее забрали. Нет ее. Что за пидорский наряд ты на себя нацепил? Что значит забрали? Согнали в кучу всех евреев, всех цветных и гомосеков. Этот мир для белых людей. Теперь все по-христиански будет. Ты ее сдал. И что? Жена всю жизнь меня пилила и вырастила из сына убийцу. Да, я всегда знал, кто ты. 10 фунтов говна в 5-фунтовом мешке. На колени. Пап, я твой сын. Вставай на колени, сученыш! Это раньше я боялся. Я бы обоссался от страха, приставь ты мне пушку ко лбу. Знаешь, что я сейчас чувствую? Просто ни хрена. Кому ты звонил? Они все слышали. Кому ты, сука, звонил? Она здесь. Нужно отсоединить захваты.
Зачем я сюда пришел? Нужно было бежать домой. К тебе, Аня. Das ist er. Gute Arbeit, Männer. Das ist er. Schau, schau. General. Oh, schön. Wirklich? Ласковец. Правда? Клянешься ли заботиться обо мне, пока смерть не разлучит нас? Ты сюда. А ты? Чёрт. Хочешь поцеловать невесту? Вообще, до свадьбы нельзя. Schick mir schlafen. Jawohl. Отдыхай. Я подготовлю все для церемонии. Это шоу, а я в нем главный злодей.